Ой, я, наверное, сегодня буду спать, как младенец. Да сейчас салатик доделаем и пойдем спать. Какой салатик? А, нет, подожди, я неправильно спросила. Сколько? Так это, 7 судочков селедочки под шубой, 3 кастрюльки весеннего, мимозы, 2 противня, ну и оливье. Валя, можно я на свадьбу не пойду? Да ладно тебе, Оля.